борьба. Так заложено природой, что с первым вздохом человек начинает борьбу. За жизнь, за любовь, за будущее. Правильно говорят, что человеческие возможности безграничны. Сила мысли, сила духа, сила человеческой природы, сила бытия и первозданности – все это делает нас сильнее, выше, быстрее. Мать природа дает нам все. Воздух, который дарит нам свободу духа. Солнце, которое дает тепло и энергию. Воду, дающую бодрость и силу. Я вырос среди величественных гор Верхоянья, которые дали мне силы для восхождения. Я пил священную воду родной речки Тампо, которая дала мне ясность ума и воспитала стремительность. Я вырос там, где человека закаляет сама природа. Четкость мысли, полная концентрация. Ничего не должно отвлекать от намеченной цели. И я иду к ней только за победой. За победой, которая дается не всегда легко. Пройдя тернии, я обретаю мудрость. Никогда не отступай от своей мечты. Верь в себя, в свою силу, и победа придет. Шаг за шагом я приближаюсь к намеченной цели. Я чувствую поддержку своих земляков. Я вижу их любовь. Моя родина за меня.